Приглашаю вас сделать погромче радиоприемники, также воспользоваться другими современными технологиями, а именно зайти на сайт городnews.ру и в разделе «Русское радио Мисс РР» увидеть онлайн-трансляцию. Сегодня у нас в гостях Наталья Костерева. Добрый день. Все правильно? Все правильно. Привет, Смоленск. Привет, Русское радио. Ну что, Наташа, давайте с вами познакомимся поближе. Расскажите, пожалуйста, под каким номером вы у нас в голосовании значитесь? Я мисс номер 14. Замечательное число. А вообще, чем вы занимаетесь? Работаете? Гранит науки грызете? Или? Грызу. Студентка 4-го курса Смоленского госуниверситета. Специальность государственное и муниципальное управление. Долго еще грызть? Еще год-полтора. В ближайшем будущем планирую стать справедливым, а главное честным чиновником. Вот это да. Слушай, у нас еще и красота спасет мир, к тому же, помимо того, что честность к ней прилагается. А время на какие-то увлечения остается? Да, занимаюсь модельным бизнесом. Вообще модельный бизнес коснулся меня недавно. В конце 2011 года меня пригласили в одно модельное агентство Смоленска. И в прошлом году, в марте, я стала мисс Смоленская красавица 2012. И затем я ездила в Москву на всероссийский конкурс красоты, уже «Российская красавица 2012». Выступали в концертном зале «Мир» на Цветном бульваре. Масса эмоций, впечатлений, много подарков, призов, но, к сожалению, первое место не досталось. Надеюсь, мисс Русское радио, я это исправлю, я добьюсь поставленной цели. У нас сегодня в гостях Наталья Костерева, мисс под номером 14, так что можно зайти, конечно, на сайте Город Ньюс в разделе Мисс РР, посмотреть это все, а также проголосовать на номер 4647. Высылаем смс-очки со словом «Мисс», пробел. Сегодня номер 14 у нас в гостях. Это стол заказов на Русском радио Смоленск, 31 19 73, телефон прямого эфира. У нас сегодня в гостях одна из участниц финала конкурса «Мисс Русское радио Смоленск», а именно Костерева Наталья, мисс под номером 14. Наташа, еще раз добрый день. Добрый день, Смоленск снова. Здравствуйте. Кстати, тут шуточное примечание к рекламе в исполнении Дмитрия Нагиева вопросик подсказала. А в детстве вы кем хотели быть? В детстве я мечтала стать ветеринаром, лечить животных. Но потом я посмотрела фильм, фильм про ветеринаров, и я поняла, что это не мое, как они режут, колят, и поэтому... Конечно, делают доброе дело, да, но вот эти вот все... Так, а вообще дома кто-то из домашних животных есть? Есть, у меня есть декоративный кролик и маленький котенок, я его взяла совсем недавно, рыжая кошечка. На удачу. Она, да, на удачу конкурса именно, но она меня будет в 6 утра постоянно, каждый день. Я ее, конечно, очень люблю, терплю, но... У меня только про кролика еще вопрос. Это же очень коварное животное. Все проводочки, которые на полу в поле догрызания имеются, они подвергаются воздействию мягкого пушистого создания? Они подвергаются. Мы пытаемся его изолировать. Конечно, постоянно у нас клетка, но постоянно в клетке держать кролика нельзя. Выпускаем по комнате, но порой не усматриваем, да, и он нам приносит разные радости. Все понятно, хорошо. У нас Татьяна в гостях. Добрый день, Таня. Добрый день, Олечка. Добрый день, Наталья. Добрый день. Ну что, хотели бы спросить у Наташи что-нибудь? Такой вопрос, наверное. Что вы делаете в свободное время, которого у вас и так очень мало? Да, у меня действительно очень мало времени свободного. Стараюсь проводить как можно больше времени с друзьями, потому что они меня очень редко видят, а хочется не терять связи, постоянно поддерживать отношения, сходить в кино, в кафе. Друзья меня всегда выручают, и поэтому стараюсь проводить с друзьями. Думаю, что друзьям мы непременно еще привет передадим. Татьяна, ваши приветы или поздравления кому? Мои приветы будут моей подружке Юлечке, ее дочке Иришке. Сказать хочу Юльке, чтобы она не вешала нос. Все у нее будет хорошо в жизни. Также привет своему самому любимому молодому человеку. Зовут его Дима. Хочу сказать ему, что очень сильно по нему скучаю, очень сильно его люблю. И, конечно же, как всегда, Русскому радио. Спасибо, что вы есть. Спасибо вам, Татьяна. И все, наверное. Как-то все. А песня такая заводная у нас уже стоит в плейлисте. Правда, еще никто не знает, кроме нас. Что мы будем далее слушать? Объявляйте. Мы будем слушать Ирину Аллегрову «Гонщица». Хорошо, спасибо большое. Наташа, вы погонять любите?
Я получила права в декабре прошлого года. И они лежат где-то? Нет, но я вот в этом месяце я начала ездить. Мне сигналят водители сзади, сбоку, но пока еще ни в кого не врезалась. Ну и молодец, так держать. У нас сегодня в гостях Наталья Костерева, мисс под номером 14. 2 марта в 19:00 в культурно-досуговом центре «Губернский» финал конкурса «Мисс Русское радио Смоленска». С Наташей мы еще пообщаемся. 31 19 73, телефон прямого эфира. Можно еще на сайте Город Ньюс в разделе «Мисс РР» видите онлайн-трансляцию. В гостях у нас сегодня, ручкой вам машет Наталья Костерева, мисс под номером 14. Кстати, выяснили, что у вас богатый модельный опыт. А как-то подготовка к финалу конкурса «Мисс Русское радио Смоленска» от предыдущих подготовок отличается, Наташа? Кардинально отличается, а именно это подготовка творческого номера. Я долго ломала голову, что приготовить, как удивить зрителей, потому что сама я не певица, не танцовщица, но мне помогли мои друзья, мой дорогой человек. Он согласился, сам тоже не танцует, согласился участвовать в моем номере. Он будет танцевать со мной, помогать мне. И мои друзья, одна девочка-хореограф, она поставила номер. Это будет вообще постановочный номер. Там пара ругается, мирится, и любовь, взаимопонимание, гармония снова в семье. Хэппи-энд. Все будет хорошо. Русское радио. Так, ну вообще кому-нибудь привет хотелось бы передать, например, вот этому товарищу, который вам будет компанию на сцене составлять. Да, он сейчас на работе. Дима, большой тебе привет. Спасибо тебе, что поддерживаешь меня. Также огромный привет моей любимой маме и самой дорогой, самой лучшей сестре на свете, это Валерия. У нее совсем недавно был день рождения, 20 февраля. Поздравляю тебя еще раз. Ты просто супер. Я люблю тебя. Все у тебя будет классно. И любимая песня тоже будет буквально через полминутки на Русском радио. Наташ, чего хочется от конкурса, от 2 марта, даже, скажем, 3 марта проснуться и понять, что прошло, и столько всего осталось, столько эмоций, опыт, это просто непередаваемо. Особенно я представляю, когда я 2 марта выйду на сцену, как меня будут захлестывать просто эмоции, какая ответственность лежит на моих плечах, как мне надо показать себя, выделиться на фоне всех остальных, чтобы достичь желаемого и победить, конечно, в конкурсе. Приглашаем всех 2 марта в 19:00 в культурно-досуговый центр «Губернский». Модное дефиле, специальные творческие конкурсы и самые красивые девушки Смоленска. Сегодня у нас в гостях была одна из них, Наталья Костерева, мисс под номером 14. Наташа, вам удачи, покорения всевозможных запланированных вами высот, ну и любви и счастья. Большое вам спасибо. Всем пока. Увидимся 2 марта. В Губернском. Приходите все непременно, билеты уже есть.